Вон кто-то в носу ковыряется. Концерты, что ли, не нравятся? Мне кажется, пора добавить в наш концерт что-то веселенькое. Всего лишь несколько месяцев в университете, и они уже готовы нас удивлять. Встречайте бурными аплодисментами команду КВН первого курса «Чехота». Добрый день, зал! Мы новая команда, поэтому перед выступлением мы немного волновались. Но мы пришли после пары Кирюшина. Все хорошо, гороскоп на нашей стороне. Ну что, будем знакомиться? Это Олег. Олег единственный человек, который поступил в ПЕД, чтобы учиться. Учиться жить с таким лицом. А это Женя. Ньютону в молодости упало яблоко на голову, и он доказал закон тяготения. А Жене упал кирпич на голову, и он доказал, что даже в таком состоянии можно жить. А это Егор. Егор настолько плохо видит, что когда он расстался со своей девушкой, его мама целый месяц притворялась ей. Ну а что Любовь Михайловне 43, что Егоровой маме? Ну и, конечно же, я. Самое главное звено этой команды. Самый харизматичный... Так, стоп! Даник, ты почему меня пропустил? Тише, ты мой Василец без усиков. Ты мой лимит, стремящийся к нулю. Фу, Даник, это же противно! Противно это жизнь лицом Олега. Ну я же учусь. Ну что, вроде познакомились. 25 октября, команда КВН «Чехота», давайте зажжем. А наша первая миниатюра — догонялки в церковной школе. Ты водишь. Девушка на первом свидании знакомит парня со своим отцом. Так, свидание кончено. У каждого из вас была такая Ира, ситуация. подожди. У меня приколюшка. И так представьте, страус испугался на кладбище. У каждого из вас была такая ситуация. И как представьте, батя приколюсь. Так, Данечка, сына, у меня для тебя есть игрушка. Вот, держи, теперь у тебя рак. Пап, я не хочу рак. Поздно, сына, поздно. Данечка, сына, иди-ка сюда. У меня для тебя есть хорошая новость. У тебя будет сестричка. Ура, пойду маму поздравлю. Опа! Вот такого маме говорить не надо. А мы продолжаем. Итак, случилось невинное. Винни-Пух проспал работу. Какой-то неправильный лед. В бассейне КГТУ бывает и такое. Ого, а я же говорил, Василец, Бог. А наша следующая миниатюра — парень перекачался. Коровка, лети к своим деткам. Первая школьная любовь бывает разной. Итак, представьте, случай в школе. Физрук, трудами. Ну давай. Давай. Ну и что хотелось бы сказать в конце? Мы не такие уж и плохие ребята. Олег настолько урод, Ира мне не нравится, Егор настолько плохо видит, ну а Женя... Ну да, Жене мы не наврали, хоть это же должна же быть правда в нашем выступлении. Команда КВН «Чехота», спасибо!